на краю земли, в небывалой голубой дали, внемля звуком небывалых слов, сладко-сладко замирает кровь. Там и ветра летят, касаясь звезд, там деревья не боятся гроз. Океаном бредят корабли, там на самом на краю земли. Сердце рвешься из груди. Погоди, немного, погоди. Чистый голос в небесах поет, светлый полдень над землей встает. Короче, у хозяйки собака грозная, Кейта, но она не лает, не умеет. Сейчас буду ее учить, как надо лаять. Кейта. Кейта. Так, Кейта. Блин, я понимаю, ты баба, ты не хочешь лаять. Ты хочешь ласкаться. Да? Так, Кейта. Су-су-су-су-су. Оу, оу. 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 Ну, друзья, банька была просто волшебная. А пивасик домашний, это вообще сказка.